я на сегодняшний день буду подавать в защиту своего достоинства и чести. Я это приобрел, оплатил все налоги и строил свое будущее без того стресса, который я сегодня имею. На сегодняшний день я вынужден подать в суд на действия нашего оппонента, потому что затронута моя честь и совесть, где меня обвиняют в воровстве, где меня обвиняют в мародерстве где меня обвиняют в захвате земельной делянки и городского имущества. За всю мою жизнь, которую я прожил, я прошел большой путь жизненный, имею награды от города Житомира, я являюсь почетным гражданином, я имею государственные награды за Чернобыльскую катастрофу, я имею государственные награды полный кавалер Родинов за Афганскую войну, я имею сегодня разбитый завод, я имею сегодня разбитый аэродром в свете того, что моя фамилия прозвучала на разных уровнях с разной мотивацией. Второй вопрос. У меня большой контракт с иностранной компанией, которая требует референт-лиц, референс-лист моей порядочности и законопослушности. Так вот, сегодня контракт этот огромный не может выполниться, потому что в прессе звучит, что я вор, значит, мародер и все остальное. Поэтому я вынужден защищаться в судах. Вот этот имидж, который створен вокруг меня, он влияет и на принятие судебных решений. И один из судей, который пошел по поводу, ну, как бы, под давлением общественного мнения, принял решение, которое вызвало и вызывает этот конфликт. И на эту судью мы подали в Конституционную комиссию и им занимается, потому что при я считаю, что суд – это то место, где должны учитываться все стороны и приниматься законодательным органом правильные решения. Вперед із флагом, що я можу сказати, ну зачеплено його честь і гідність чим? Тим, що він повинен виконати рішення суду. І всі, як ми, хто проживає в цьому місті, тобто ми не маємо права свої будинки, котеджі будувати і жити на прибережній смузі, він має. І тим самим ми зачепили його честь і гідність, Я щось просто не розумію. Ну, хай подає.